Друзья, всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня поделюсь с вами просто бесподобным рецептом печенья, которое многим знакомо еще с детства. У него есть несколько названий – ежики, каштаны или золотая нива, но рецепт примерно один и тот же. Печенье получается очень нежное, мягкое и невероятно вкусное. Пекут его в основном с двумя видами начинки – это вишня или орех. Продукты для приготовления нужны самые простые, но и сам процесс довольно легкий и несложный. Тесто на этот десерт замешивается очень просто и быстро. Для него мне потребуется 250 граммов сливочного масла, также его можно заменить на маргарин для выпечки. Оно не должно быть слишком мягким, достаньте его из холодильника примерно за полчаса до начала приготовления. 4 желтка яиц, сваренных вкрутую, 3 столовых ложки сметаны и ванильный сахар. В отдельную миску отправляю масло и 300 граммов просеянной муки. И просто рукой хорошо перетираю, чтобы образовалась крошка. Вот такая довольно крупная она должна получиться. Натираю желтки на мелкой терке. В это тесто не нужно добавлять ни разрыхлитель, ни соду. За счет сваренных вкрутую желтков оно получится очень мягким и нежным. Всыпаю пакет ванильного сахара, добавляю сметану и замешиваю тесто. Долго вымешивать его не нужно, достаточно просто собрать в один комок. После того, как тесто в себя вобрало всю муку, высыпаю на рабочую поверхность немного муки, примерно пол столовой ложки. Перекладываю тесто и слегка обмешиваю, буквально 1 минутку. И вот такое очень нежное и мягкое тесто у вас должно получиться. Вес теста 690 граммов, разделяю на 20 частей весом примерно по 35 граммов. Получаются вот такие маленькие кусочки. Слегка их подкатываю и откладываю в сторону. Для десерта я буду использовать 2 вида начинки. Это грецкие орехи и вишня. И с одной, и с другой начинкой получается очень вкусно, поэтому я решила не останавливаться на одной, а показать вам 2 варианта приготовления. Вишню для приготовления можно брать абсолютно любую, свежую, замороженную, либо же законсервированную в собственном соку. Обязательно необходимо удалить косточки и отбросить вишню на сито, чтобы ушла лишняя влага. Из сита перекладываю в отдельную посуду, добавлю чайную ложку сахара и чайную ложку кукурузного крахмала. Также можно заменить на картофельный. Аккуратно перемешиваю. На этом этапе поставьте греться духовку на 180 градусов. Беру заготовку и вот так слегка пальчиками ее разминаю в небольшую лепешку. Кладу 1 вишню, хорошо защипываю. Придаю ему вот такую округлую форму и переношу на противень. И снова пальчиками вот так слегка разминаю в лепешку. Кладу 1 вишню и хорошо защипываю. Придаю округлую форму и складываю на противень. Таким образом формирую 10 печенек с вишней. И делаю с орешками. Так же само разминаю в лепешку. У меня орехи не крупные. Я беру вот такую половинку от всей сердцевинки ореха. И так же само защипываю и придаю округлую форму. Готово. Как вы видите, я положила небольшой кусочек ореха. Это чтобы не перепутать, где какая начинка. И отправляю печенье выпекаться в духовку, разогретую до 180 градусов, примерно на 18-20 минут. У меня электродуховка, выпекаю на режиме вверх-вниз без конвекции на среднем уровне. Печенье готово. Вот такое красивое оно получилось, и хочу вам показать именно с вишней. Вот такое донышко. Как вы видите, все осталось в середине, ничего не потекло, не потрескалось. И теперь оставляю его до полного остывания.
Ну а я тем временем подготовлю шоколадную глазурь для десерта. Для нее мне потребуется 2 столовых ложки какао, 180 граммов сахара, 7 столовых ложек молока и 50 граммов сливочного масла. Для приготовления лучше взять кастрюльку либо же сотейник с толстым дном. В сотейник добавляю сахар и молоко. Хорошо размешаю венчиком. Отправляю на плиту на небольшой огонь. При постоянном помешивании довожу массу до кипения и обязательно проследите, чтобы весь сахар полностью растворился. После того, как масса закипела, провариваю буквально 1 минуту и убираю с плиты. Теперь можно добавить сливочное масло. Хорошо размешиваю. Глазурь готова. После покрытия печенья глазурью их необходимо будет хорошо окунуть в вафельную крошку. Я уже ее приготовила заранее. Для этого десерта я рекомендую брать именно лимонные вафли, с ними выходит намного вкуснее. Но в принципе подойдут любые, шоколадные, молочные, либо же можно просто взять вафельные коржи и измельчить. Я вафли пропустила через мелкую терку, и получилась вот такая вот мелкая красивая крошка. Беру печенье и хорошо окунаю в горячую глазурь. Потом приподнимаю, чтобы стекло все лишнее. И окунаю в вафли. И вот такая красота получается. Перекладываю на досточку, либо же тарелку. Беру печенье и снова окунаю в глазурь. Приподнимаю, чтобы стекло все лишнее. И отправляю в вафли. И перекладываю на досточку. Печенье готово. Получается оно очень вкусное, нежное и, конечно же, невероятно красивое. Поэтому обязательно попробуйте его приготовить. Уверена, и вы, и ваша семья обязательно останетесь довольны. Ну а я вам, как всегда, желаю приятного аппетита, успехов в приготовлении вкусных десертов. Всем удачи, всем пока!